Друзья, всем привет! Вы на канале Записки Паровоза. Меня все еще зовут Денис. Среда же, да? Сегодня среда, 7 утра. И я выхожу на свою очередную смену по Яндекс доставке. Вчера не работал. Были дела. Дела сделал. Надо работать. Выходим. Хотел заправиться, заехать на газовую заправку. На одной слив газа, на другой пересменка. Ладно, начинаем тогда так работать. Засеку сейчас по пробегу примерно. Вот, чтобы потом в конце дня посчитать, что потрачено по деньгам на топливо. Вот. Заправлюсь. Меня фура лихо обходит. Заправлюсь, в течение дня заеду. Тогда. Вот, значит, работаю я в городе Иваново, напомню, на своем автомобиле Datsun Honda 2016 года. Работаю в Яндекс Такси, в Яндекс Доставке через Эксперт Парк, напомню, да, опять же. Ссылочки на парк тут в описании. Если хотите также, как я, работать, зарабатывать, переходите, подключайтесь. При подключении не забудьте упомянуть, что вы с канала Записки Паровоза. Вам это ничего не стоит, а мне приятно, что от меня, от того, что я делаю, есть какая-то отдача, какая-то польза, скажем так, да, все мы хотим приносить пользу своей деятельностью. Вот, ладно, все, без лишних этих разговоров. Вышли на линию, время, напомню, 7 утра. Начинаем, ждем заказик. Включусь, расскажу по ходу пьесы, какие заказы, сколько по стоимости и так далее. Не переключайтесь, всем приятного просмотра. Друзья, а если вы хотите работать легально и ищете надежный парк с прозрачными и выгодными условиями для работы, то я рекомендую Эксперт Парк. А еще недавно они запустили программу для работы с парковыми самозанятыми. Эксперт Парк – это крупнейший партнер Яндекс Такси и Яндекс Доставки на территории РФ, а также они подключают к сервису Яндекс Еда. Эксперт Парк 2.0 – это сниженная комиссия, всего 40 рублей в сутки. Автовыплаты без комиссии, 4 вида моменталок, бонус за приведенного друга 1500 рублей, круглосуточная квалифицированная техподдержка и колл-центр. Также есть возможность работать как физлицо с комиссией парка всего 50 рублей в сутки. Бесплатная юридическая консультация. Все контакты оставлю в описании. Переходите на их сайт и подключайтесь. Ну что, понеслась, первый заказ пришел. С Лежневской цветочки забрать и отвезти в московский микрорайон. Коротыш будет, но ничего, он первый. Дальше больше. Работаем, поехали. После некоторой паузы поступил таки заказ с Лежневской 159. Там из банка чего-то надо забрать. Ну, правда, без дверей, соответственно, сами вынесут, сами заберут. Вот. Мы едем, судя по всему, в Кохму, на Ивановскую. До этого приходил заказ. Я не принял. Приходил, значит, с Калинова, там какой-то экспресс, территория аэропортовская, ехать на Павла Большевикова, Швейка, видимо, какая-то, и обратно. Короче, я не принял. Вот, что-то как-то. Ну его. Вот. Посмотрим, сейчас поехали в банк. Смотрим. Долго посидел. Время 9. То есть это вот сейчас только второй заказ. В экономе тоже все не очень хорошо. Ну, может, сейчас разработаемся, посмотрим. Едем забирать. Забрал заказ, девушка вынесла из банка чего-то вынесла. Какой-то бейджик. Вот. И едем, соответственно, в Кохму отдавать, тоже в Совкомбанк. Сотрудницы, видимо. Ну, поехали отдавать. Ой.
Вот так они едут под красный. Молодцы какие. За 229 рублей. Ну, конечно, да. Ладно, работаем. Что, помыть мы еще успеем. Едем, отдаем. Дальше по ситуации. Еду с Кохмы, пришел следующий заказ. Ладно, хоть я не успел проехать поворот. То есть Яндекс любит же в спину заказы давать. Вот, и я как раз вот приезжаю поворот, падает заказ с Рождественского, микрорайон Рождественский, ехать потом в Ясень. Вот, опять без дверей, опять экономят 40 рублей или сколько там сейчас двери у Яндекса. Вот, ладно, приедем сейчас, значит, подадим машину. Что-то вынесут. Через 200 метров поверните направо. Там что-то заберут в Ясени. Едем забирать. Здесь вроде пошли потихоньку заказы. Не знаю, посмотрим, как дальше будет. Работаем. Забрал заказ, 2 коробочки. Водитель с Москвы приехал, отдыхает. И он говорит, я получателю говорю, я не раньше 12 приеду. Она ему, короче, уже названивает, мозги выносит. Вот. В итоге заказала, или она, судя по всему, это. Он говорит, неадекватная какая-то, типа. В итоге она, видимо, заказала доставку. Вот. Рейтинг у нее 4,76. Видимо, да. Мадам слегка не в себе. Потому что, ну, просто так рейтинги все-таки не занижают. Ну, водители на пустом месте рейтинги не роняют. Это пассажиры этим грешат. И это бывает периодически. Видимо, мадам капризная. Вот, не вполне адекватная. Такие бывают. Вот. Едем, отдаем. И да, и стоимость за 6 километров 13 минут 198 рублей. Едем отдавать. Короче, привез я эти коробочки на как-то в Ясень. Вот, она говорит, ой, а мне их надо отвезти на Жиделева. Я говорю, ну, как бы, за дополнительную плату, говорит. Я говорю, ну, давайте, я сейчас тогда здесь заказ завершаю. Вот. И если договоримся с вами, то отвезу. Ну, вроде как по деньгам договорились. Вот. Сейчас на Жиделева отвезти, а потом, короче, там пакетик забрать, еще в один адрес отвезти. Вот. Короче, вроде договорились, посмотрим сейчас, как пойдет. Должна сейчас деньги перевести. У меня ее груз. В любом случае, деньги должны сейчас поступить. По номеру телефона должна оплатить. Так что едем, работаем. Отвозим этот заказ. Сейчас поступал еще один заказ, но правда в обратную сторону надо было ехать, пришлось его пропустить, потому что я уже с ней договаривался. Вот, пришлось его пропустить, ладно. Едем по этому заказу. Вот, расскажу в итоге, чем дело кончилось. Не переключайтесь. Короче, приехал я на Жиделева, где я должен был забрать еще там пакет или пакеты, я не знаю как. Вот. А тот, кто должен был мне их отдать, отдал их вот буквально за минуту до. Причем я видел эту машину, кому он их отдал. Он отдал их другому водителю. Вот. Произошла какая-то мискоммуникация. Вот. Значит, в итоге этот водитель уехал, соответственно, не туда, куда должны эти пакеты ехать, вообще в другую сторону, насколько я понял. Вот. В итоге я еду дальше, туда, по Фурмановской трассе, отдавать эти коробки. Значит, они будут искать этого второго водителя, которого они отправили не туда. Вот. Возвращать. Но это уже как бы их проблема, не моя.
Вот, я еду дальше, мне деньги заплатили, я отвожу коробки. А пакеты, видимо, повезет кто-то другой уже. Вот, они сейчас вот выясняются, что-то ищут, короче, ищут крайнего. Кто виноват и что делать с этим. Вот так вот люди работают у нас. Ладно, поехали отдавать. Короче, в итоге отдал я эти коробочки, вот сейчас выгрузил. Женщина там встретила, забрала. Я в пригороде. Вот. И, собственно, сейчас возвращаться буду обратно. Другие курьеры в городе, которые работают, жалуются, что с заказами сегодня плохо. Да, собственно, я и так это вижу, что плохо сегодня с заказами. Вчера тоже плохо было, хорошо, я не работал вчера. Сегодня тоже так. Жиденько. Вот. Что-то происходит. Никто не понимает, что. Что-то Яндекс мутится. Какие-то непонятные истории. А сейчас еще они возвращают возможность паркам регистрировать пеших курьеров. То есть, понимаете, да, и так заказов нет. Еще и пешики будут таскать что-то. Какие-то короткие заказы. Я не знаю, что сказать. Как это прокомментировать? Что Яндекс добивается? Что они у них, какая стратегия вообще, что они планируют? Куда дальше двигаться? Куда ниже падать? Ой, ладно, едем в сторону города, уходим на линию и, собственно, работаем. Надо по Яндексу еще что-то повозить, время-то еще только 11. Или уже 11. Вот 4 часа я отработал. 3 заказа у меня через приложение, и вот сейчас косарь. 1000, ну короче, полторашка грубо. Полторашка. Вроде бы и не так плохо, да, за это время, но и не так хорошо, как хотелось бы. Ой, дорожка. Ладно, едем в сторону города. Включусь сейчас. Как что придет, расскажу. Въехал в город и пришел следующий заказ с улицы Минская, 118Д, везти на Хлебникова, 87. С дверьми заказ. Поехали посмотрим, что это такое. 4 километра подаваться. Поехали, подадимся. Забрал заказ, 3 небольших мешочка, там текстильная какая-то продукция. На Хлебниково ехать 11 километров, 28 минут рисует, по стоимости 362 рубля, значит, более-менее. Поехали, отдадим. После этого заказа общая выручка будет 1900, наверное, да, где-то получается. 560 с чем-то. Не туда я повернул, сейчас развернемся. Там косарь, здесь 300. Ну, короче, да, где-то 1900 будет. Еще поработаем. Еще поработаем. Так тоже можно. Ладно, поехали так. Проедем. Ладно, включу чуть попозже. Когда этот заказ отвезу, что-то другое придет. Включусь, расскажу. Ну вот сегодня как-то так, да. Как это? Можно назвать этот ролик? Доставка ожила? Нет, показалось. Так что с переменным успехом, как-то, знаете, то бывает нормально накидывает, то заказы идут один за другим в цепочку. То вот как сегодня, да, вчера. Вот. Яндекс что-то мутит. Мутит. 22 числа апреля по паркам пришло уже уведомление. Будут отключать, диспетчерские должны отключить всех, кто работает без, никак с МЗ. То есть, оставляют только с МЗ и по СМЗ. Я сейчас про такси, да, говорю. Куда пойдут все эти люди, которых Яндекс отключит? На завод? Что-то я сильно в этом сомневаюсь. В доставку пойдут эти люди. Так что веселье еще только начинается.
Ладно, едем, отдаем. Забрал заказ из Магнита и за 200 рублей поехали в Кохму. 4,9 километра, 9 минут. Поехали отдавать. Отдал 2 пакета из Магнита. 201 рубль в кассе. И уже еду следующий заказ забирать. Здесь в Кохме забираю, в Кохме же отдаю. Короче, коротыш будет. С одной швейки на другую швейку. Что-то надо отвезти. Поехали, посмотрим, что там будет. Набрал заказ, небольшой кусочек ткани, тут вообще небольшой. Вот, едем по Кохме сдавать. Только выеду отсюда, наверное. Надо как-то отсюда выехать, нет? Мне кажется, надо отсюда выехать. Вот здесь мы сейчас развернемся, я думаю. Правильно же? Не объезжать же это все. Валим отдавать. Ехать, сколько тут ехать? 6 минут. Про деньги история умалчивает. Дешево. Дешево, потому что как бы все рядом тут. Ой, жарко. Жарко, жарко. Все, едем, отдаем. Отдал этот заказ, быстро его выполнил. Ну что, едем дальше рыбачить. Едем, пока 6 заказов, ну и 7-й как бы Колым, да, то есть получается. Вот, время 13:15. Колым затащил пока что мне по выручке. Вот. Ладно, едем, я думаю, сейчас в сторону города потихоньку, там что придет, скажу, включусь. Поступил следующий заказ KFC на Кухонковых в Ашане. Ну, я, собственно, почти сюда уже доехал. Потом ехать на Кудряшова. Плюс 50, по-моему, был даже какой-то коэффициент. Ну, поехали, заберем. Отвезем. Забрал заказ из KFC. 3 километра, 10 минут. За 216 рублей поедем. Поехали отдавать. Отдал KFC. Сейчас приходил какой-то частник с Калинова, со Школьной улицы, в микрорайон Видный. Я его не принял. И пришел заказ. С торгового центра Ясень. Ресторан «Место протеста». С коэффициентом аж целых плюс 12. Вау. Поехали рубить деньги. Баблишку рубить. Так, и поедем в Кохму, собственно. Откуда я только что приехал, выбрался. Опять меня отправляют в Кохму с заказом. Ну, ладно, что. Поехали забирать. Работаем, господа. Это будет уже по приложению, это будет уже 8-е вручение, да, 8-й заказ. Ну и Колым, да, то есть чего-нибудь сегодня все равно заработаем. Чего-нибудь сегодня все равно заработаем. Смотря насколько меня хватит, опять же, да, сейчас. Валим. Зарабатывать деньги надо. Апрель месяц. Расходов много в апреле. Надо заработать побольше, чем в марте. В марте немножко просил я. Ну, я и работал, правда, день через день, по полдня. Только под конец месяца начал побольше работать. Вот, так что, как бы грех жаловаться. Ладно, едем, забираем. Забрал заказ. Через 100 метров держитесь правее, а затем поверните. Было небольшое ожидание. Сейчас едем отдавать в Кохму. 9,8 километра, 18 минут за 300, скажем точно, за 317 рублей. По цене тут более-менее вроде. Вот. Ну, поехали, короче, поехали отдавать. Отдал заказ, и уже есть следующий с
ресторана Burger Club, который в торговом центре Рио у нас находится. «12 минут подача конь». Вот, ну, едем забирать. Поеду на улицу Светлая, только пока ума даже не привожу, где это находится. Улица Светлая. Светлая есть у нас в этом, по-моему, в Пустошборе, но я не то чтобы надеюсь, что это не Пустошбор, потому что это прям Через далеко будет. 300 метров поверните направо. Посмотрим, короче. Поедем, заберем и увидим, куда ехать. Не переключайтесь, я скоро приду. Забрал заказ. До получателя 5,5 километра, 10 минут. По стоимости будет 223 рубля. В Кухму едем. Поехали отдавать. Отдал заказ из ресторана Burger Club. Сейчас приходил заказ отсюда, с Кухмы. Очередная швейка. По зелени, естественно, не принял. Вот, пока активность позволяет, я пропускаю заказы, которые я не хочу возить. Ждем, двигаемся в сторону города, ждем заказик. Пришел заказ Загородного шоссе. Это ресторан у камина. И даже уже прожали, что заказ готов. Ну, поехали, заберем. Шашлык и хашлама с овощами. Что такое хашлама? Кто знает, напишите в комментариях. Это что-то вкусное, наверное. Особенно, когда ты не обедал. Поехали забирать и поедем возить в район автовокзала. Какой-то коэффициент там даже был. Вот, и, наверное, это будет последний на сегодня заказ. Время начала 4-го. Дальше я уже сидеть не буду. Мы сейчас отведем этот заказ с вами и подведем итоги. Я так думаю. Если ничего не поменяется в ходе выполнения этого заказа, то последний будет на сегодня. Едем, забираем, работаем. Забрал заказ до получателя 8,4 километра, 18 минут. Езжать надо, иначе здесь можно выезжать до вечера. По стоимости 281 рубль. Поехали отдавать. Работаем. Отдал заказ. Это было 10-е обручение. 285 рублей заплатили нам с вами за него. И вот стою я, собственно, здесь, в районе автовокзала. Пока ничего не пришло, я думаю, закончить мне на сегодня. Или все-таки еще немножечко дожать 2-3 заказа. Я размышляю на эту тему сейчас. Сейчас когда решу, вернусь к вам чуть-чуть попозже. Это для вас будет буквально через секунду. А я тут надо подумать. Ничего не приходит пока, вот как бы и думаю, поскольку я рядом с домом, не закончить ли мне на сегодня. Сейчас включусь через секундочку. И снова здравствуйте. Ну что, очередное включение. Давайте мы с вами финалочку запишем. Доехал я до дома включенным. Так мне больше Яндекс ничего и не дал. Поэтому давайте пробежимся коротенько по цифрам и будем закругляться. Итого, получается, что сегодня я отработал с 7 утра до 4 часов, до 16. 9-часовая смена получилась у меня сегодня. За это время выполнил 10 вручений по таксометру. И один у меня был заказ луковым, как бы, да, помните, в начале ролика женщина: надо еще вот это и вот это, я типа доплачу. Я говорю, ну ладно, хорошо. То есть я там завершил заказ и, собственно, съездил за косарь, отвез то, что надо было отвезти ей. Вот, там эти 2 коробочки. Итого, получается, 285
за заказы, плюс 300 рублей бонус за вручение, это 2 585, и плюс 1000 рублей Колыму, 3 585. По пробегу на 500 давайте откинем сразу, потому что большой пробег получился сегодня. Вот, итого 3085 рублей в чистом остатке за 9 часов. Амортизацию мы здесь не считаем, она предполагается, но как бы мы ее не высчитываем. Каждый для себя ее считает сам. Вот. Много это или мало, ну, каждый решает сам, да, все относительно. Относительно, значит, тех, кто за 12 часов зарабатывает 1500, это много. Относительно тех, кто там 5-10 тысяч в смену зарабатывает, это мало. Вот, поэтому как бы все относительно. Вот. Такая сегодня вышла смена. Не сказать, чтобы прям шикарная, но в целом, скажем, на грани. Но ничего. Бывают и такие смены, да, то есть, ну, в целом не в минусе, даже в плюсе, и слава богу, то есть, как бы, и не дома на диване, опять же таки, да, просидеть дома на диване круто, когда у тебя есть, как бы, пассивный доход, и тебе не надо утром никуда ехать. Вот, а когда, просидев дома на диване, ты уйдешь в минус глубокий, ну, это делать крайне нежелательно, поэтому работаем, господа. Работаем. Не все гладко с Яндексом. Надеюсь, что это все пройдет у него. Этот сложный период в бизнесе у Яндекса закончится, все эти проверки и прочие моменты, да. И будем мы опять зарабатывать плюс-минус какие-то стабильные деньги. Вот. Да и сейчас в целом не сказать, чтобы прям все пропало, все плохо, но могло бы быть и лучше. Все, давайте без лишних разговоров. Спасибо, что посмотрели это видео. Кому понравилось, поставьте лайк, напишите комментарий. Кто еще почему-то не подписан, подписывайтесь на канал. А на сегодня это все. Всем удачи и увидимся.